Так, хочу показать итоги недельной работы. Вот такой у нас получается барбекю комплекс. Здесь у нас печь под казан, столешница, ниша, розеточки будут. Это наш мангал, дровница, мойка, столешница и тоже ниша для доступа к системе водоснабжения. Такая у нас получается красота. Осталось сделать трубу, пожароизоляцию, работа на крыше и гидроизоляция. Класс.